Привет, друзья! Сегодня представляю вам новую песню из репертуара Владимира Линника с названием «Один на один». Разбор песни делаем в тональности ми минор. Я сыграю всю песню и расскажу, что я как играл. Приступим! До утра и вновь начнется игра. Я один на один. Я сам себе властелин в этой стране. Я так устал от сотни атак. В небе сияет луна, к звездам вдаль рвется душа. Все пройти, не сделать шагу назад. Ждет там впереди рай или ад. Я один на один. Я сам себе властелин в этой стране, похожей на враг. Я так устал. Разбираем аккорды, их здесь немного, аккорды несложные, расскажу все равно все. Первый ми минор, четвертая, пятая струна на втором ладу, играют все струны. Дальше до мажор, первая открытая, вторая на первом, третья открытая, четвертая на втором, пятая, шестая на третьем. Тоже играют все струны.
Дальше ля минор. Первая открытая, вторая на первом, третья, четвертая на втором, пятая открытая, шестую желательно не играть. Дальше ре мажор. Первая, третья на втором ладу, вторая на третьем, четвертая открытая. Можно пятую играть, но шестую нельзя. Дальше пошли аккорд си мажор септ. Первая, третья, пятая на втором ладу, четвертая на первом, шестая не играет. Дальше до диез минор, баре четвертый лад, вторая струна на пятом, третья и четвертая на шестом. Играют все струны. Дальше фа диез минор, баре второй лад, четвертая, пятая струна на четвертом. Также играют все струны. И еще один аккорд, фа диез дим. Первая, третья струна на втором ладу, вторая и четвертая на первом. Пятая, шестая не играет. Вот такие вот аккорды. Давайте расскажу сразу бой. Вот такой бой. Итак, играем два удара вниз. Получается раз, два, три. То есть второй удар мы пропускаем. Раз, два, три. Дальше. Играем вниз, вверх, вверх, вниз. Сначала. Дальше вниз, и вниз, и вверх. Еще раз сначала медленно. Надеюсь, понятно, несложный бой. Аккорды разобрали, бой показал. Давайте разберем, что игралось на соло-гитаре. Итак, играем вступление. Вторая струна играет 15-й лад, подтяжка на один тон, играем два раза. Дальше. Быстренько играем подтяжку и обратно возвращаем. И выходим на 13-й лад, на нотку до, на второй струне. Вот так. Дальше. Вторая струна играет 19-й лад, подтяжка на полтона. Отпускаем, играем нотку, и 17-й лад. Дальше. Первая струна играем слайдом из 17-го на 19-й лад. Дальше подтяжка на полтона из 19-го лада. Дальше отпускаем, играем нотку, и на 17-м играем нотку. Давайте сначала. Дальше. Играет первая струна 15-14. Дальше. Хаммер-пул играем 14-15 лад. И на вторую струну на 17 лад. Дальше. Вторая струна 15 лад, подтяжка на один тон. Отпустили, нотка звучит. Получается, три ноты у нас звучит. И на 13 лад. Дальше. 12 лад, вторая, полтона, подтяжка. Дальше на 12 и на 10. И два раза подтяжка на 10 ладу на один тон. Один раз сыграли, два раза подтянули. Вот так. Давайте медленно все сначала попробуем. Вот так. Это же вступление, это же проигрыш игрался в конце песни. Он игрался два раза. Значит, между этими двумя разами играем мы. Там будут пару нот. Вот закончили мы вот на этой ноте. Дальше будет играться такой переходные нотки. Вот 15-й лад, вторая струна. Подтяжка на тон. Отпустили, нотка звучит. И на 13-й. И дальше 12 лад, подтянули на полтона и отпустили быстренько. Давайте сначала медленно до этого места.
И второй раз играем. И доиграем до конца и заканчиваем. Вот на этой нотке, на второй струне, на 10-м ладу, подтяжка на один тон. И на этой нотке закончилась песня. Надеюсь, со вступлением понятно. И давайте разберем соло. Играем так. Четвертая струна, 10-9. Дальше третья струна, 9-8. Дальше вторая струна, 10-7. И первая, 8-7. Медленно сначала. Вот, и дальше выходим слайдом, вторая струна на 14 лад. Дальше. Играем третью на 13-м. Снова вторая на 14-м. Дальше, вторая, 16-й. Подтяжка на полтона. 16 и 14. Дальше вторая струна играет 19 лад, подтяжка на 1 тон. Дальше. Играем 19, 17, 19. Дальше играет вторая струна 17, 16, 14, 12, 14 и 9. Сначала. Дальше. Играем такие нотки. Четвертая струна 14-11. Дальше третья 13. Четвертая 14. Дальше первая 11. Третья 13. Первая 14. И первая 11. Дальше. Играем хаммер-пул 11-12 лад. И на третью струну на 13 лад. Дальше третья струна 11 лад, подтяжка на 1 тон. Дальше отпускаем, играем. 9 лад, 3. И пришли на 11 лад на 3. И медленно подтягиваем на 1 тон. Еще раз. Дальше играем по си мажору, третья струна на 11-м ладу, вторая на 12-м и первая на 14-м. Играем свипом, то есть быстренько опускаем медиатором одну за одной струну и пальцы убираем сразу. Вот такой звук. Итак, сыграли до первой струны. Дальше первая, по аккорду играем первая на 11-м. Вторая на 12-м, третья на 11-м. Дальше. Играем третью струну 16, вторая 16. Вторая. Дальше играем на 19-м. И подтяжка на полтона. Дальше. Снова подтягиваем на полтона. Отпускаем, играем нотку и на 17-м. Затем вторая струна играет 20-й лад, подтяжка на 1 тон. Дальше. Играет первая струна 19-й лад, подтяжка на полтона. Дальше отпускаем. Играем быструю подтяжечку. Дальше. 17. И вторая 19. Давайте еще раз с этого места. Дальше играет четвертая струна 10-9-7. Дальше третья 11-9-8. Дальше вторая играет 10-8-7. И первая играет 8-7. И вторая 10.
Дальше. Играет первая струна 7, 8, 7 и вторая 10. Дальше. Первая струна 11, вторая 12. И снова вторая. Первая на 11. Дальше первая на 12. И затем играем первую подтяжку на один тон. И отпускаем и играем нотку на 12 ладу. Давайте с этого места. Вот так. Давайте попробуем все медленно сыграть с самого начала. Вот так. Ну, вот, пожалуй, все сложности я вам рассказал, которые были в песне. Пробуйте, у вас обязательно все получится. Желаю всем успехов, спасибо, пока!